Здравствуйте! Сегодня у нас небольшое видео о том, как работает топка P2S 800 левая, то есть не левая сама по себе, а с левым боковым стеклом, как она регулируется. На объекте было достаточно шумно и столько не прекращалось, поэтому мы отключили звук и вот на ускоренном режиме пытаемся показать, как работает топка. Примерно через час работы ручки у топки были холодные, что, конечно, является преимуществом. Вам не надо искать варежки, чтобы порегулировать топку или открыть дверь. Вот я закрыл подачу кислорода. Мы видим, как топка реагирует. То есть прям явно чувствуется, что кислорода стало меньше, то есть герметичность ее отличная. Вот, стекло притухло. Потом открываем подачу кислорода и видим, как наши дровишки начинают опять разгораться. То есть регулировка топки достаточно живая.